Привет, студент Иннополиса! Мы рады, что ты снова с нами. В этом видео мы расскажем тебе о том, где тебе предстоит жить, каких правил придерживаться и кто поможет тебе со всем этим справиться. Поехали! Сейчас я нахожусь перед студенческой обителью, местом, где ты будешь проводить 90% своего времени, перед кампусом. Кампус – это комплекс зданий, в который входит спортивный комплекс, 4 корпуса, объединенные переходом, который в свою очередь идет в университет. Что очень удобно в холодное время года, когда ты просыпаешься всего за 5 минут до пары. И в этот момент Тимур понял. Сегодня воскресенье. Первая и главная вещь, которая должна быть с собой всегда, помимо светлой головы, это пропуск. С ним ты имеешь доступ ко всем благам студенческого жилого комплекса, университета и спорткомплекса. Береги его и никому не передавай. Для большей мотивации скажу, что восстановление стоит 500 рублей. Кстати, если такое все-таки случилось, заменить его можно здесь, на ресепшене в университете. В корпусах есть блоки двух типов – 5- и 2-местные. Все студенты живут в 5-местных блоках. Здесь можно готовить в просторной кухне, обсуждать идеи проектов с друзьями и делиться впечатлениями в конце дня. Исключение составляют семейные пары. Для них предоставляется возможность жить в 2-местных комнатах. Она оснащена также всем необходимым, а отличается лишь размером и количеством соседей. Как только решится вопрос о твоем заселении, первым делом подойди в 319 кабинет для оформления временной регистрации. Каждую неделю в твоей комнате будет проходить влажная уборка, но не стоит забывать ее делать и самому. В этот же день ты сможешь поменять постельное белье и полотенце. Обо всех неполадках, возникающих в комнате, перегорела лампочка, заедает ручка двери, слабый напор воды в кране. Нужно сообщать в чате администрации. Ссылку на него мы оставили в описании. Оттуда твоя заявка будет передана мастеру, который в самое ближайшее время придет тебе на помощь. Администрация позаботилась о том, чтобы у нас всегда была питьевая вода, по бутылю на каждую комнату. Заменить пустой бутыль можно в специальной комнате на 1-м этаже твоего корпуса, доступ в которую осуществляется только по пропускам. Но со студента взимается плата только около 2000 рублей. На каждом этаже есть прачечная, оборудованная всем необходимым. Учебная комната, в которой ты можешь позаниматься в тишине, не ругаясь с соседями по поводу громкой музыки или фильмов. Учебная комната 2-го этажа 1-го корпуса оборудована под Hackspace. Это место просто рай для гиков. Паяльники, инструменты и 3D-принтер. Ну и напоследок, если ты катаешься на велосипеде, то все здания города обустроены велопарковками. А хранилище во 2-м корпусе позволит оставлять тебе велосипеды на зиму, а не увозить домой. Ты наверняка уже заметил, как организована и слажена жизнь в корпусе. Во главе этого механизма стоят администраторы и их помощники, старшие по этажу. К администраторам нужно обращаться по всем вопросам проживания, а находятся они на 1-м этаже 2-го корпуса. Иногда стоит ждать их визита с проверкой чистоты или учетом инвентаря. Старшие по этажу меняют воду в коридоре, выдают ключи от учебной комнаты и стоят на страже мира и порядка на этаже. За этот труд они освобождаются от ежемесячной платы за проживание. При желании и старании ты всегда сможешь стать одним из них. А вот несколько простых правил проживания в кампусе. Как видишь, все просто. Красивые здания, свежий воздух, пейзажи. Своей новой жизнью ты точно захочешь поделиться с друзьями и близкими. И ты можешь принять всех желающих. Главное условие – наличие паспорта. Второе главное условие – гости не должны оставаться в кампусе позже 11 вечера. Но это не значит, что приехать можно только на один день. В Иннополисе есть удобный и недорогой хостел. И что уж говорить про его близкое расположение.
Ну а теперь, когда все бытовые вопросы решены, пришло время перейти к самому главному – к питанию. В начале месяца ты решаешь, будешь ли ты питаться сам или в столовой. Во втором случае тебе предоставляется возможность выбрать один из следующих планов питания. 5 дней в неделю или 7 и различные вариации на тему завтрак, обед, ужин. Если ты проголодался, а до обеда еще очень много времени, ничего страшного. В университете работают кафе «Кава» и Wrap & Go. Во втором ты также можешь питаться в соответствии с выбранным планом питания. В темные бессонные ночи ботанья ваш верный помощник – автомат с кофе. К счастью, в университете и корпусах они почти на каждом шагу. Рядом с кофейным есть и шоколадный. А всем известно, что шоколад способствует улучшению умственной деятельности. То, что нужно перед экзаменом. Как видишь, голодным ты точно не останешься. Вот и все правила нашего кампуса. А действительно ли все так просто, каким кажется на первый взгляд, узнаем у наших студентов. Отлично. Супер. Великолепно. В принципе, норм. При заселении я столкнулся с соседями. Их было целых 4. Это было трудно. А больше трудностей не было. Все разрешалось по ходу дела. Ну, в принципе, нет, кроме соседей, которые иногда встают ни свет ни заря в 6-7 утра, например. Их аж 2. Ну и, в принципе, особо больше ничего нет. Живем мирно, спокойно. Приходите в столовку пораньше. Ну, где-то в 11:50, потому что, очереди очень сильные, особенно в обед. Еще один лайфхак – это определенно проверять этажи и не ошибиться комнатой, потому что очень часто бывает, что ты живешь на 4-м и нечаянно заходишь на 3-й. Мы написали бота для Telegram, который просто присылает чуваку, когда ему нужно вынести мусор или принести воду. Вот. И у нас в комнате поселился мир и спокойствие после этого. При желании наверняка уехать в Казань, например, нужно приходить на автобус в жилой квартал. Потому что когда автобус подъезжает к университету, он может быть уже полным. В любой возможной ситуации или проблеме я подошла к Лилии, нашему администратору общежития, потому что она очень классная, она всегда поможет, и она все про всех знает. С соседями надо поддерживать очень хорошие отношения, потому что с ними жить достаточно долго, и иначе не получится. Не конфликтовать. Самое главное, это, в принципе, без шума после, 10-11 вечера. Это самое главное правило, которое вообще может быть только в кампусе. С собой очень важно взять маршрутизатор, точку доступа, потому что Wi-Fi в корпусах не всегда, не во всех комнатах ловит. Так, чайник, да, роутер, патчкорд. Посуды нет, посуда нужна. Обувь на все случаи жизни и одежда также. Хорошее настроение, не знаю, хороший настрой точно. Если это видео было интересным и полезным для тебя, ставь палец вверх и переходи к следующему. Ссылка в описании.